один партнер горизонтально делает так, на откате захватывает запястье передней руки, притягивает вниз с намерением сорвать вот так. Ну просто прям вот наглую вырвать цай. Сейчас ты делаешь это. Он меня срывает. Я сразу вторую руку, она локоть все равно ж теряет, от нее толку никакого. Посылаю назад. Стараюсь в момент рывка его опередить тем, что еще более мягко туда же иду вдоль усилия. И стараюсь погрузить локоть, не давая ему мне выломать вот сюда. То есть делаю вот эту штуку. У нас, конечно, здесь есть классные продолжения, но пока он там еще не переключился, я тут же начинаю на него идти с као. Вторую руку отталкивая назад. Положение практически емофэнзун. Практически емофэнзун. То есть опираюсь вот так, с намерением его сбить. Я почти наклонился, то есть корпус вертикально удержать здесь нереально. Он меня затягивает, я начинаю падать чуть-чуть, и я стараюсь опереться на него же, в этом месте. Он вот и защищается тем, что держит руки по локтю. А так как я довольно близко, у него появляется соблазн пнуть меня локтем в голову, вот так. Вот это здесь так и должно быть. То есть смотрите еще раз, поочередно. Пошло движение. Вниз, ну сразу же, горизонтальный круг только для запуска, потом он уже не нужен. Вниз я стараюсь перекрутиться вверх, пошел локоть. Я этот локоть увидел, и вместо того, чтобы сейчас получать в голову, немножечко откатываюсь, подбивая его кверху, вот так. И в этом месте появляется рычаг для перезахвата. Видно? Вот он, коромысло такое. И теперь я делаю то же самое. Я его притягиваю. Он делает, да, као, на меня опирается. Я проворачиваю, стараюсь ему в голову попасть. Он подбивает его снизу, пошло коромысло. Вот это люй, это долюй, это дакао. Собственно, форма называется долюй дакао. Локоть. Прокручиваем руку вот здесь специально, как бы побольше. Он на это действие не сопротивляется в обратную сторону, а наоборот ныряет сам. И тут же переходит в као. Вот он. Оп. Вот смотрите, сейчас он начинает меня затягивать. Я тут же сразу делаю вот это. Локоть. И помедлить. Со временем пробуем чуть-чуть больше опираться. И чуть-чуть больше притягивать. То есть выдергивать структуру. Чтобы было с чем поработать. Один партнер начинает вас плавно сдергивать. Первый элемент. Все сделайте, пожалуйста. Вы немножечко грузитесь. На это сдергивание нужно укорениться сразу, больше уйти вниз. Вторую руку оттолкнуть в реверс. Назад. Перевернуть локоть и попытаться опереться. Он начинает идти локтем. Мы его подрезаем и прокручиваем опять же со срывом. Мы делаем медленно, повторяйте. Вот это чувство должно быть. Да, всем телом. Чекал. Ложись. О, хорошо. О, отлично. Хорошо. Ложись. Ложись. Да, во-во-во. Да, ну я жду, а на самом деле что надо полететь, ты должен чуть раньше, да, поймать. Иначе потом будет поздно. То есть вот только ты локоть начал выводить на меня, выводи, я уже руку поднимаю. А иначе будет, то есть если вот так, не успею. Я чуть раньше подрезать. Во,
Если бы она не опиралась на меня, а просто руку вывела, я бы начал вести локоть, и она ничего не успевает. А из-за того, что она на меня опирается, я локоть-то разворачиваю. Мне до нее еще далеко. Пока я туда лезу, ее рука успевает подрезать. Вот. И теперь она меня захватывает. Я ухожу вниз, вторая рука реверс назад. Я ухожу вниз, прокручиваю в самом низу и на нее опираюсь. Заставляю ее теперь, вот теперь локоть поднялся. Затягиваю. Ложись на меня. Вот. Аня. Нет, ныряй, не сопротивляй, не напрягай мышцу. Вот как бы вдоль моего усилия иди. Вот, есть. Да, опирайся на меня. Да, вот хорошо. Вот, я ныряю. Оп. То есть смысл, чтобы вдоль усилия пойти. Вот этой рукой. Да, прокручивайся. Смотри, вот когда он срывает, здесь важно не сопротивляться. Вот начинаешь меня срывать. Да. Вот если я буду сопротивляться, все равно две руки победят. Я должен, почувствовав направление, куда он идет, сам туда нырнуть и тогда опереться. То есть я могу его немножечко опередить, за счет чего у меня коридор движения становится более свободный. Это ломовое усилие. Коридор движения сужается катастрофически. Чем дальше, тем больше выходит из такого ультимативного положения, из которого не вырваться. Поэтому, как только я почувствовал, что туда пошло, я сам туда нырнул, чтобы локоть успеть опустить. И потом начинаю опираться. Вторая рука идет реверс. Я на него валюсь. Он поднимает локоть, я его подрезаю. Только переворачиваю руку. Если в этом положении я тебя вот здесь толкнусь, все, разговоров не будет. Рука вот так не должна подниматься. Вот так должна быть. Чтобы угроза была, тогда я сюда иду. А если угрозы нет, ну тогда вот так и все. Руку не поднимаем, а раз. Нет, вот так. Вот, да, вот это угроза. И я ее подрезаю. Затягиваешь. Опираешься всем телом. Нет, не просто руку поставь, руку наоборот ниже. А теперь меня телом толкай. Вот это. На это я прокручиваюсь. Вот пошел локоть. Нет, локоть не было. На меня нет. Горизонтальный. Горизонтальный, да. Ныряй, ныряй. Локоть вниз. Не, он не нырнул еще. Вот. Вот, видишь, вот он. То есть локоть вот такой. Четко горизонт. То есть немножко выше поднял плеча, а пошел по горизонту. То есть не вот так, а вот так. Видишь, угроза пошла. Тебе приходится уже с локтем что-то делать. Если я просто задеру руку, ты сюда ткнешь и все. Да. Вот. Так. Во, да. Вот он пошел. О, отлично. Все.